Народные средства от кашля, такие как отвары, настои трав, эфирные масла, соки, варенье и многое другое, могут быть весьма эффективны и позволяют достаточно быстро облегчить кашель. Но самое главное то, что подавляющее большинство самых действенных народных средств от этого недуга можно практически найти на любой кухне. Первое – мед. Всем известны целебные свойства меда. Без преувеличения можно сказать, что мед является самым эффективным средством от кашля. Даже стакан теплой воды с чайной ложкой меда может быстро успокоить кашель. Для лечения кашля и простуды мед можно успешно комбинировать практически со всеми народными средствами от кашля. Второе – лимон. Цитрусовые фрукты богаты витамином С, поэтому они издавна считаются самыми полезными при лечении кашля и простуды. Витамин С придает силы и улучшает иммунитет, и это очень важно в борьбе с любой болезнью. Смешайте сок одного лимона с 3-4 столовыми ложками меда. Принимайте по 1 чайной ложке 3-4 раза в день. Третье – лук. Этот корнеплод очень часто используется для профилактики кашля и простуды. Для лечения сухого кашля смешайте сок 2 луковиц и половина стакана сахара. Проварите смесь в течение 10 минут, остудите и добавьте 50 грамм меда. Употребляйте по 1 чайной ложке 4-6 раз в день. Четвертое – черная редька. Редька обладает замечательными полезными свойствами. Это одно из самых давних проверенных народных средств от кашля. Самый знаменитый способ – редьку хорошенько промыть, вырезать середину и наполнить выемку медом и оставить на 24 часа. Мед принимать по 1 чайной ложке 3-4 раза в день. Пятое – чеснок. При кашле рекомендуется натирать ступни чесноком, а если больной достаточно выдержан, можно использовать такое средство. Прокипятить 5 зубчиков чеснока в 300 мл воды и принимать по 50 мл. Шестое – сок алоэ. В комбинации с медом и лимоном сок алоэ помогает снизить воспаление, а если соединить в равных пропорциях сок алоэ, брусники и мед, получится отличное отхаркивающее средство. Седьмое – эвкалиптовое масло. Эфирные масла являются также известными средствами от кашля, которые применяются для ингаляции. Эвкалиптовое масло помогает облегчить дыхание и может применяться при лечении как сухого, так и мокрого кашля. При этом в первом случае рекомендуется использовать смесь эвкалиптового масла с маслом ромашки, а для избавления от мокрого кашля можно использовать смеси с маслом чайного дерева или розмарина. Восьмое – малиновое варенье. При кашле теплый чай с малиновым или калиновым вареньем имеет отличное успокаивающее и противовоспалительное действие. Берегите себя и будьте здоровы! Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.